видит и слышит. Меня зовут Сергей Анатольевич Сокуров, я биолог и писатель. Недавно вселился в этот дом, это моя мечта, загородный дом. Но когда стал вопрос о приобретении камина, я нашел по какому-то наитию фирму «Камин-дом». Вот. И там были только вопросы, в чем сомневаться. Потому что в чем сомневаться? Это сомневаться в размере. Вот мы на нашем семейном совете, учитывая объем наших гостей, выбрали именно такой камин, который вы сейчас видите возле меня. Что стало решающим в вашей покупке? Ну, стало решающим покупкой, во-первых, я много слышал об этой фирме, только положительно. Именно почему я выбрал эту фирму. И второе, что мне подошло, что я мог выбрать размер. Меня не ставили перед трудностью, что вот вам есть такой, и все, больше выбора нет. Можно было выбрать, и я выбрал по своему о чем не сожалею нисколько. Каковы ваши общие впечатления после использования камина? Но впечатление старого человека, какие могут. Мне тепло, на душе приятно, потому что я себя чувствую неким, знаете, старожилом английских островов, который вернулся после долгого путешествия и сел возле тепла. Это тепло совмещается с теплом семейным, всех, кто здесь живет, все довольны, все радуются. И камин является одним из тех предметов, которые эту радость могут поддерживать очень долго, как вот этот огонь, который горит перед нами. Так, всем, кто у меня спросит, кто мне скажет, какой у вас камин, не скажете ли вы, куда обратиться? Скажу, у меня записан адрес, и будет обращаться ко мне. Кто сомневается, я могу сказать, не сомневайтесь. Разве я вас в чем-то когда-то обманул? Только в камин. Так и